Как активировать промокод и получить кристаллов 99 ночей в лесу? Сразу говорю, этот промокод придет в негодность, когда закончится рыболовное обновление. Поэтому советую сразу после этого видео зайти в 99 ночей в лесу и активировать его. Для начала вы должны зайти в раунд и улучшить костер до 2 уровня. Затем прийти к дому рыбака и взять удочку. Затем закидывайте удочку и пишите такой же промокод, как я, WayFishing. И вот, вы выловите 2 кристалла. К сожалению, так сделать можно только один раз. Но главное, что вы знаете.